Пылесос Samsung SC4332. Уборка сухая. Потребляемая мощность 1800 Вт. Мощность всасывания 360 Вт. Пылесборник стакановый. Емкость 1,3 литра. Фильтр HEPA, который легко моется проточной водой. Уровень шума 80 дБ. Длина сетевого шнура 6 метров. Функции и возможности. Ножной переключатель включения и выключения. Трубка всасывания телескопическая. Дополнительные насадки 3 штуки в комплекте.